Сегодня, дорогие друзья, я хотела подарить стихотворение Анны Прокофьевич. В грешном человеке две природы, оттого бывает трудно мне. Первое — стремиться в мир свободы, а другой — приятней быть во тьме. Постоянное противоборство этих двух начал во мне идет. Божий дух непримирим к потворству, а другой к излишествам влечет. Часто плоть над духом торжествует, соблазняя сделать малый грех, а потом виновностью бичует, сбив в капкан удавку из утех. Но Христос спешит от уз избавить, трудно сосчитать, в который раз. Как такого Господа не славить, на кресте умершего за нас? Слава Богу! Он избавит бедных, помощь свыше плачущим пошлет. Слейся в восклицаниях победных, жертвою искупленный народ.